Когда мы говорим про эстетику и про ровные какие-то штробы, прокладки трасс, это говорит о том, что это система. Мы не в коровнике что-то делаем, это система. Любая система требует эстетики. А эстетика нам говорит о качестве. Качество и эстетика — это две такие неотъемлемые части, без которых невозможно никакую систему собрать. Нет эстетики — нет качества. Хоть что вы мне рассказываете, эстетика равно качество. И без этого никак. Если вам нужен качественный электромонтаж в каменном доме, подписывайтесь на наш канал, и вы узнаете, как это сделать.